Добрый день! Сегодня Всемирный день почты. Всех работников почтовой связи поздравляем с профессиональным праздником. Благодаря вашей ответственной и кропотливой работе мы получаем связь, письма, бандероли. Пускай все письма и известия будут добрыми и приятными. Желаем вам благоденствия, здоровья, стабильной бесперебойной работы и удовлетворения от своего труда. И сегодня, в такой радостный день, мы открываем мобильное почтовое отделение в историческом парке «Россия. Моя история». И сегодняшний день знаменателен еще тем, что сегодня торжественно стартует всероссийский флешмоб «Великая Северная экспедиция» в честь 300-летия Витуса Беринга и установки мирового рекорда с подачей заявки на включение в Книгу рекордов Гиннесса. Специально для него исторический парк выпускает серию открыток. Слово предоставляется директору исторического парка «Россия. Моя история» Дмитрию Ивановичу Соловьеву. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые друзья. Сегодня очень интересный день. Во-первых, сегодня мы отмечаем Всемирный день почты. Вот поэтому я хотел бы в первую очередь поздравить всех с этим знаменательным днем и пожелать всем, чтобы Почта России и мы друг другу отправляли только хорошие вести и хорошие добрые пожелания, послания. Вот. Этот сегодня момент связан с тем, что мы, исторический парк «Россия. Моя история», наши энтузиасты, краеведы, наши специалисты в рамках Года науки и инноваций, науки и технологий в Российской Федерации и в рамках тех мероприятий, которые мы проводим в Якутии, совместно с научным сообществом реализовали очень интересные проекты. Это в первую очередь выставка «Академическая наука и технологии в Якутии», которая у нас стартовала в июле месяце, и которая продолжающаяся, и значит, вот соответствующий этап мы сегодня тоже презентуем. Ряд наших институтов, академических институтов Российской академии наук представила материал для наших жителей. Это сегодня у нас Якутский НИИ сельского хозяйства, это Институт космофизики, другие институты. И наши жители, посетители с огромным удовольствием получают вот эту информацию о буднях, достижениях, этапах развития истории нашей академической науки. И с этим проектом у нас связан еще один очень интересный проект. Это проект открыток, которые рассказывают о Якутии, о науке, о каких-то достижениях, о природных особенностях, об открытиях. И этот проект, он жив и стартовал в августе месяце благодаря нашим энтузиастам. Это Лада Петровна Евсеева, здесь она находится, пожалуйста. Лада Петровна, покажитесь, пожалуйста. Это Михаил Михайлович, да, это Михаил Михайлович Чиросов, доктор биологических наук, который у нас является руководителем образовательного центра ФИЦ Янце Соран. Он сейчас на первом этаже, где бурлит сейчас жизнь, и как раз-таки совместно с нашим управлением Федеральной почтовой службы по Республике Саха-Якутия организуется отправка вот этих вот интересных открыток в разные регионы своим друзьям, родным, любимым. Я хотел, пользуясь этой возможностью, поблагодарить наших ученых, представителей научных учреждений, которые дают нам очень важный и ценный контент, информацию для вот этих вот открыток, которые, целью которых мы считаем, является то, что жители, не только жители Якутии, но и наши друзья, и жители вообще и России, и, наверное, всей планеты смогут узнать гораздо больше о нашей родной республике. Я всех сердечно приветствую от нашего исторического парка и хотел бы такие плакаты вручить руководителю управления Федеральной почтовой службы по Республике Саха-Якутия Птицыну Петру Владимировичу с надеждой на дальнейшее сотрудничество. Российский
Якутский издатель, руководитель проекта «Маршрутами Великой Северной экспедиции» Ильдар Юнусович Маматов любезно предоставил свое видео на наше мероприятие. Внимание на экран. 9 октября отмечается Всемирный день почты, и мы решили отметить его по-особому, провести акцию, отправить из разных городов нашей необъятной России почтовые открытки в мой родной город, город Оса Пермского края. Из Якутска уйдут особые открытки, подготовленные энтузиастами, и они связаны исторически с темой камчатских экспедиций, с работой ученых академического отряда. Это первые открытки, которые подготовлены в этой теме в Якутске. Мы желаем всем участникам флешмоба доброго здоровья, хорошего настроения и новых креативных решений. Мы рады сотрудничеству с Управлением Федеральной почтовой связи Республики Саха-Якутия, акционерного общества «Почта России». И в этот знаменательный день будет проведена благотворительная акция «Почта России. Дерево добра». Вы сейчас, наверное, на первом этаже это увидели, которая позволит подарить подписку на журналы и газеты детям из детских домов, школ-интернатов, пожилым людям и инвалидам, проживающих в домах престарелых. Слово предоставляется директору Управления Федеральной почтовой связи Республики Саха-Якутия, акционерного общества «Почта России» Петру Владимировичу Птицыну. Пожалуйста. Добрый день всем. Спасибо большое за поздравления с Международным днем почты. На самом деле самый лучший подарок ко Дню почты — это вот эта вот акция, этот флешмоб. Почта и открытие Сибири и Дальнего Востока неразрывно связаны. Почта в России имеет многовековую историю, и мы все знаем, что и многие населенные пункты в Якутии, они были основаны как раз-таки как ямы, как станции почты. И за вот эти годы, конечно, почта, она изменилась и меняется в данное время. Вообще, если вот говорить о том, что несколько лет назад, допустим, вот писем и открыток 20 лет назад было где-то примерно в 2 раза больше, чем сейчас. Но при этом в то же время посылок с развитием интернет-коммерции стало в 5-6 раз больше. То есть работа почты, она изменилась, она развивается, и работа у нас не становится меньше, а только больше. Поэтому всех еще раз поздравляю с Международным днем почты, с началом этой акции, этого флешмоба. И всем удачи, спасибо. В год науки Российской Федерации в сотрудничестве с академическими научными учреждениями, а также предприятиями инновационно-технологической инфраструктуры Якутии родилась мультимедийная выставка «Академическая наука и технология в Якутии». Сегодня как раз открывается 3-я партия выставки. Вы с ней можете ознакомиться на нашем 2-м этаже. И ряд мероприятий объединены в единую выставку. В рамках этой выставки «Исторический парк», Якутское отделение Русского географического общества и Академические институты Сибирского отделения РАН запустили серию почтовых открыток, посвященных выдающимся ученым Якутии, их открытиям, достижениям, а также нашим первооткрывателям и путешественникам. Появились открытки с командором Бирингом, путешественником Стеллером, физиком Ларионовым. Первая открытка вышла под названием «Якутск. Колыбель мерзлотоведения». Вторая открытка «Якутск. Центр северного материаловедения». Третья открытка «Якутск. Форпост Великой Северной экспедиции. Две судьбы».
Каждая открытка – это яркие личности и незабываемые научные подвиги, революционные открытия и тяжелейшие экспедиции. От имени авторов содержания почтовых открыток, руководителей академической науки, слово предоставляется доктору технических наук, заместителю генерального директора ЯНЦ «Соран» Николаю Иннокентьевичу Голикову. Пожалуйста. Уважаемые участники, я от имени Федерального исследовательского центра Якутский научный центр Сибирского отделения Российской академии наук благодарю создателей таких замечательных первых пионерских таких открыток, посвященных якутской науке. Да, Якутск — это и есть форпост Великой Северной экспедиции. Якутск — это центр изучения межзлатоведения. Якутск — это центр северного материаловедения. Очень примечательно, что данные открытки вышли именно в год науки и технологий Российской Федерации. Я вообще сам рад, именно из этих трех первых открыток одна открытка посвящена северному материаловедению, нашему основателю этого направления, академику Владимиру Петровичу Ларионову. Конечно, без материалов нет техники. Наши экстремальные условия требуют наличия специальных морозостойких, холодостойких материалов. Поэтому, вообще я в курсе, что создатели данных таких открыток еще планируют создать другие, по другим научным направлениям. Мы будем всячески поддерживать данное направление. Исторический парк России будем поддерживать, институты Федерального исследовательского центра. В этом таком очень пионерском и таком замечательном движении. Еще раз поздравляю всех вас с таким Всемирным днем почты и желаю всего здоровья, добра и благополучия. Спасибо. К микрофону приглашаем доктора геолого-минералогических наук, директора Института мерзлотоведения Сибирского отделения РАН Михаила Николаевича Железняк. Пожалуйста. Уважаемые друзья, добрый день. И в первую очередь, конечно, я хочу поздравить с таким большим, я бы не побоюсь сказать, великим событием, Днем почты, Всемирной почты. Я хочется пожелать успеха всем почтовикам и, конечно же, сказать огромное спасибо, потому что колоссальное количество информации было получено, мы это хорошо помним и получается сейчас, именно по почте. Именно с почтовых открыток лично я в жизни узнал много замечательных людей, начал как-то по-другому относиться к тем или иным событиям, вести поиск, почему это так. И, конечно же, очень здорово, и я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в создании этих открыток, с той исторической нотки, которая, наверное, начинала осваиваться север. Особое признание я хочу сказать тем людям, которые помогли и подготовили такую замечательную открытку о межзлатоведении. Мы сейчас и в современный этап очень много об этом говорим. И действительно, Якутск, начиная с 1939-го, с 1941 года, это создание станции, стал действительно в России такой колыбелью и центром исследования мерзлоты. Я хочу еще раз пожелать всем здоровья, успехов. Спасибо за этот труд. И несмотря на то, что сейчас очень широко используются электронные почты, какие-то картинки, спасибо вам, потому что эти открытки мы видим глазами, мы их получаем, и мы чувствуем тепло, с которым создавались эти открытки или что написано на этих открытках. Спасибо вам, с праздником, успехов! Автор и руководитель Поственчур, покоритель Южного полюса и Килиманджаро, лауреат национальной премии РГО «Хрустальный компас-2021» в номинации «Путешествие Н-экспедиции» Валерий Иванович Сушков выйдет сейчас с нами через телефонную связь. Мы ему позвоним в город Липецк. Да.
Валерий Иванович, здравствуйте, вы на связи. Да, добрый день. Рад приветствовать всех жителей, гостей города Якутска и Республики Саха-Якутия и уважаемого Михаила Михайловича. Спасибо вам большое, что вышли на связь. Якутск приветствует вас. Спасибо, взаимно. До свидания. Так, это был аудиомост с городом Липецком. И, конечно же, никакие идеи и проекты не продвигаются без идейных вдохновителей и дизайнеров. Мы с удовольствием к микрофону приглашаем нашего методиста Ладу Петровну Евсееву, которая является идейным вдохновителем этих серий открыток. Когда полгода назад я показывала туристам наш Якутск и заходила на почту и хотела что-то подарить туристам, там было 2 храма, да? И я мечтать не могла, что пройдет полгода, и у нас уже будут эти 3 открытки. И даже когда мы выпустили первую открытку по междоветию, мы сидели в кабинете, да, и тоже мечтать не могли, что мы прорвемся на почту. У нас не было никаких подвязок, мы вообще не знали, как зайти на главпочтамт. И я очень счастлива, что сейчас мы так хорошо продолжаем этот год, и эти открытки можно купить, и у нас куча идей и на 100-летие ЯССР, и о людях, проезжавших здесь, знаменитостях. В общем, я благодарю, конечно, в первую очередь Михаила Михайловича, потому что это человек просто трактор-танк. Как только он появился в парке, да, все стало получаться с открытками, и очень благодарю почту. Спасибо всем. И теперь, друзья, наступает торжественный момент отправки подписанных открыток и запуска почтового флешмоба. Мы приглашаем нашего директора Дмитрия Ивановича и директора Федерального управления почтовой связи Петра Владимировича. Они специально подготовились, расписали открытки. Да, и под бурные аплодисменты сейчас бросят в почтовый ящик открытки. Ура! Да, надо запечатлеть сей момент фотографии на память. И мы приглашаем всех участников нашего торжества приобрести наши уникальные открытки. Они продаются на 1 этаже и будут продаваться в почтовых отделениях. На этом наша торжественная часть заканчивается. Приглашаем всех к общему фотографированию. Вот здесь на фоне LED-экрана давайте придвинем все наши стулья. Чуть-чуть шаг вперед, 2 шага, да? Еще чуть-чуть. Да, и в сторону ящика немножечко сместиться надо. Да, все, хватит. Историческая фотография.